Всем привет! В своем профиле в Инстаграме я устраивала опрос, какая тема более всего интересна моим подписчикам. Мнений множество, но новогоднее настроение сейчас начинает приходить каждому из нас. В списке также были темы про животных и времена года. Я решила объединить пару тем и сняла этот небольшой видеоурок с ускоренным процессом рисования. Я покажу, как я создаю иллюстрацию своего домашнего любимца в новогодней атмосфере. Я выбрала фотографию, где Элис немного утомилась после игры. Мне нравится ее проникновенный взгляд. Решила окружить ее новогодними игрушками и надеть на голову оленей рога. Эта идея пришла от другой фотографии, которую вы видите в углу экрана. Для иллюстрации я использую простой карандаш с ластиком. С наброском я чувствую себя увереннее. Черный линер толщиной 0,1 для обводки контура, а также спиртовые маркеры Copic Sketch и Winsor&Newton Brushmarker. Номера оттенков будут указаны в описании к видео. Для снега простой канцелярский штрих и белую гелиевую ручку.